around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause I knew that I knew that I knew that I'd call you up. You can go around, go around, go around every party in LA. Cause I knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, I feel regret. Got me thinking that for you I'm wrong. Oh, now I'm all upon you, what you expect? Should I come at home with me tonight? You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hit that for me with someone else. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm back. I just wanna touch you, you don't want my heart. Maybe you just hit that thought I'm with someone else. Yeah, you just wanna touch you, I know from the start. You're just making sure I'm back. Джейкоб Яхье. Имя очень серьезное, очень сильное. Джейкоб, это значит Яков Израиль. Яхье, в этом имени есть все буквы нашего Всевышнего. Я хочу с удовольствием большим поздравить семью Ханимовых с рождением такого мальчика и с днем его стрижки волос. Дорогие родители, Абрам и Татьяна, от лица всего коллектива нашего оркестра, от лица всех родственников и близких, которые сегодня прибыли на ваше торжество, я хочу выразить вам огромную благодарность. Первое, что я хочу вам сказать, огромное спасибо за парнаса, Ова, за огромное и чистое внимание, которое вы определяете и которые вы выявляете в пользу своего народа. Огромное вам спасибо. Нас, к сожалению, не так много бухарских евреев. 250 тысяч на всем белом свете. Мира Израилю. Мира всем странам, где живут умные люди, мыслящие люди. Я не думаю, что мыслящий человек хочет объявить кому-то войну. Я не думаю, что человек, который мыслит, читает, смотрит кино, интересуется историей, географией, искусством, наукой, я не думаю, что эти люди будут воевать. Есть определенное количество людей, определенный уровень людей, которые стараются направить своих граждан на то, чтобы в мире был хаос. Мы еврейский народ, мы за мир. Мы всегда говорим «Шма Исраэль». Адунай Элохейну, Адунай Эхад. Слушай, Израиль, Бог един. Он слышит нас, и мы стараемся сделать так, чтобы в мире был мир. Мы желаем нашему Якову Яхьелю, этому мальчику, святому мальчику, потому что он живет в семье, где есть и здравствует любовь, процветает любовь, чтобы этот мальчик обрел также любовь в своей жизни. Мы всегда говорим «Иша бона ве иша оресет» – «Женщина создаст и женщина уничтожит». Танечка, огромное тебе спасибо за поддержку, за развитие семьи Каимовых, за то, что твоя огромная любовь содержит, сдерживает, поддерживает, греет, согревает и объединяет все наши авлоты, все наши семьи, которые находятся вокруг тебя. Happy birthday to Яков Яхиэль.
Happy birthday to a great guy. Огромное спасибо Данику. Огромное спасибо вашим детям, Данечка и Абрам. Thank you, Mom. I'm blessed to be tonight, to be a part of this absolutely unbelievable, sensational event. Огромное вам всем спасибо. Good night. Mazal Tov. Hai, Mr. Hai. Валерий Шпак, тебе отдельное спасибо, Танечка, и тебе за огромное, теплое, нежное еврейское сочувствие нашим божествам, за твой профессионализм, за твою любовь к нашему народу. Огромное тебе спасибо и низкий поклон. Огромное спасибо олигарху, семье Юсуповых. Огромное спасибо нашим декораторам. Огромное спасибо Мише Боцману. Огромное спасибо Стасу Шимонову. Огромное спасибо Гунаре Шамзане, Марии Стар. Рубен, огромное спасибо тебе, мой барышник дорогой. Сэм, Джозеф, Эберджон, Юрочка, огромное спасибо тебе. Лёва, огромное спасибо тебе. Альберт Малаков, огромное. Сегодня было очень много людей. Сэм, Джозеф, thank you very much, guys. У нас великолепные музыканты, великолепные декораторы, великолепные фотографы, великолепные повара. We have unbelievable staff, our waitresses and waitresses. Огромное спасибо. Дедушке Пинхосу огромное спасибо, что он приехал сюда с Израиля. Пролетел тысячи километров, чтобы поздравить своего внука. Good night, everybody. We love you. God bless Israel. Shema Israel. Adonai Elohim. И большое-большое спасибо нашему ведущему сегодня, Йохану Бенямину. Ам Исраэль Хай! של היקום עד לניש אין לו כלום הלב שלך גדול יותר גם בוויכוחים שלנו את הכי יפה ואיך את מרימה אותנו את כמו סופה מזל שהבדיה מזל שיש אותה